Всем доброго дня! Скоро в театре Дениса Матросова будут две премьеры. Спектакль «Ты будешь мой» и спектакль «Зенон». С приветом! Роли будут исполнять Ливанов и Лифанов Игорь, Саша Носик, Денис Матросов и много других замечательных актеров. Есть возможность эти мероприятия посетить. Переходите по ссылке под видео или просто сканируйте QR-код и можете купить билеты. А если введете промокод U30, то кроме удовольствия от спектакля, получите еще и 30% скидки. Заинтересовались? Тогда до встречи в театре. Так, всем доброго вечера. Начинаем новый стрим, номер 52 вроде как был. Посмотрели рекламу. Переходим по ссылке. Ссылка теперь есть под видео везде.
И в Ютубе, и ВКонтакте. Везде. Ну, как-то оно вот так. Переходим, покупаем, вставляем промокод, получаем скидку. И потом рассказываем в комментариях, какие были интересные спектакли. Но это все вроде как бы мелочи. И ладно. Напоминаю, что если есть что сказать, пожелать, возразить, можете написать в чате под видео. Тут работает. А тут. И тут работает. Вроде все получилось, все работает, все хорошо. За небольшой проверим. И раз. И раз. Всякие лайки вроде как бы не проходят. Ну ладно. Если не хотите писать в чате под видео, есть донатные ссылки. Донатные ссылки все забиты, все работает, протестировано. То есть просто-напросто пишите, отправляете комментарий, вопрос, тему, и эта тема будет оговорена, обслужена и прочее, прочее, прочее. Если хотите услышать свой голос, переходим по донатной ссылке и записываем на микрофон в специальное поле. Ну там две вкладки, одна обычная, другая аудио. И записывайте там аудио. И это аудио потом прозвучит здесь без какой-либо цензуры. Ну почти без какой-либо. Также наверху есть контакты. Можете по любому удобному из них просто позвонить. Например, в том же самом WhatsApp, Viber. И что там еще есть? Телега. Включу на телефоне громкую связь и также поговорим. Как-то оно вот так. Ну, что еще? Что еще? Реклама. Чтобы купить рекламу в этом прямоугольнике, достаточно также перейти по ссылке и в поле сообщений написать свой текст, в котором может быть все что угодно, за исключением обычных ссылок. Вернее, ссылки тоже могут быть, но они будут вырезаны системой, и все. То есть контакты вроде электронной почты, номера телефона, это все сработает. А вот HTTP и так далее уже срабатывать не будет. Поэтому придумайте, что как-нибудь лучше извернуться и напишите нормальный текст, чтобы он, ну, как говорится, был нормальным текстом. Ну, осталось только сказать, что вы можете показать и любое видео с YouTube. Для этого достаточно перейти по донатной ссылке, опять же, на донат-стрим, и в поле, куда надо вставлять ссылки с YouTube, оно специально подписано, вставить ссылку на какое-нибудь видео. Заплатить немного побольше. Если честно, не помню я сколько, поэтому и говорю, что немного побольше. И все. И ваше видео без какой-либо цензуры появится здесь на экране, и мы его посмотрим. Ну и все, а теперь переходим к вопросам, которые вы там нас задавали. Вопросов будет совсем немного.
И поэтому управимся быстро. Ну, потихоньку, полегоньку к вопросу. Ну, данный вопрос был задан, когда стрим не работал. Давайте сделаем большой чат. Сергей, если правильно. Чтобы сделать большой чат, нужно много пользователей, которые будут писать в этом самом чате свои вопросы. Если найдете такую толпу, приглашайте и сделаем большой чат. Делов-то, так сказать, мелочь. Ну а тем временем номером 1 идет новость о том, что компания WhatsApp, вернее компания Meta, которой принадлежат Инстаграмы, Фейсбуки, Трендсы, Ватсапы и еще много чего, откажется от каналов в WhatsApp на территории Российской Федерации. Некоторые альтернативно одаренные персонажи заявили, что компания Meta, которой так сильно не радуется на территории России, боится конкуренции с телегой. Конкуренция, разумеется, будет, и будет большая, сильная, интересная, вернее, была бы, если бы WhatsApp не стали бы блокировать. Так, например, если в телеге на каком-нибудь украинском канале напишут, что надо всех русских убить и все остальное прочее тому подобное, то телеги за это ничего не будет. Ну, хотя бы просто потому, что поиск в телеге, несмотря на все их автоматизации, авторизации и прочие умные слова, как не работало раньше, так не работает и сейчас. И значит, этот канал с подобными заявлениями просто останется никому неизвестным. Да, его кто-то там найдет, кто-то поделится ссылкой, но маловероятно, что кто-то будет писать об этом ВКонтакте, в Одноклассниках, снимать ролики на Ютубе и что-то тому подобное делать. Да, разумеется, те люди, которые интересуются украинскими каналами, смогут это все почитать, оценить и прочее. Но что-то мне подсказывает, что банальный поиск в WhatsApp был бы немножко проще, а значит, подобные сообщения находились бы в разы быстрее. И тот же самый Роскомнадзор, принимая решение о блокировке, особо долго бы с WhatsApp не церемонился. Инсту заблокировали, Facebook заблокировали, давайте еще WhatsApp заблокируем. Как-то оно вот так. А в телеге, да, в телеге это можно делать сколько угодно, потому что если если ты сам не будешь выкладывать эти посты в общий доступ, кидать ссылки на них различным силовикам, прокурорам, полицейским, чекистам, различным волонтерам, следящим за чистотой интернета и прочее.
то вас никто не найдет. И вы будете радоваться о том, смотрите, какой я сильный и смелый, и ничего не боюсь. Хотя просто-напросто потому, что вас никто не видит. Тут вспоминается анекдот про неуловимого Джо, которого никто не может поймать. Но в данном случае WhatsApp понимает, что то, что позволено Юпитеру, а точнее сказать, телеге, WhatsApp не простят. Поэтому дешевле будет просто-напросто отказаться. И все. Но в то же самое время те же самые каналы будут работать на территории, где Роскомнадзор не подвластен, и, например, тот же самый Микола из Куева может писать все то же самое, разное и прочее, сидя где-нибудь в Польше. Или, например, в том же самом своем Кукуеве. И все. Но на территории России этого никто не увидит, и поэтому WhatsApp за это тоже ничего не будет. Как и телеги Дурова. Особо большой взрыв по новостям было небольшое видео, где 15-летний Адам Кадыров, сын Рамзана Кадырова, избивает Никиту Журавеля. Те, кто пишет, что этот подросток избивает жестоко, зайдите на какой-нибудь ресурс, где есть какие-нибудь драки, бои, и просто погуглите, что такое жестоко избить. Особенно в этой жестокой драке мне понравилась вот такая мягкая затрещинка этому самому Журавелю. Если некоторое время назад, когда только-только это видео всплыло, было самое интересное это читать комментарии. Большинство патриотично настроенных людей говорили: да, нехорошо избивать заключенных или людей, которые находятся под следствием, или вообще просто нехорошо драться. Но в данном случае данного персонажа за то, что он сжег Коран, нужно было давным-давно по законам военного времени расстрелять. Хотелось им напомнить, что война это у украинцев, а у нас СВО, что немножко не война. Хотя тоже стреляют. Потом настроения изменились. И все в один голос начали требовать, чтобы, надо наказать Рамзана Кадырова, что этот самый Кра себе позволяет. Да как он посмел в СИЗО, в тюрьму, в колонию, у кого на что фантазии хватило, привести подростка, оставить его вместе с оператором и Журавелем в одной комнате, где тот бы его начал избивать. Причем, да, видео мы смотрели, знаем, что подросток, а не Журавель, пинался. Но после этой драки Журавелю, скорее всего, понадобилось просто-напросто поменять портки. Тебя же никакие... Когда тебя бьют большие сильные дядьки, ты понимаешь, что тебя убьют, и бояться уже не надо, поздно. А когда тебя бьет подросток, и ты не можешь ему ответить, потому что тогда войдут большие серьезные дядьки, вот тогда надо пугаться. Адам Кадыров устал, перестал его бить и ушел. Но, если честно, во всей этой истории, лично меня интересует только продолжение. Оно будет примерно такое. Сегодня про это
я уже не видел новых постов от слова совсем. Через неделю про это уже никто не вспомнит тоже совсем. И, в принципе, все, история закончилась. Ну да, домохозяйка дома 2 Ксюша Собчак решила продолжить, заявила о том, что ей позвонил Кадыров по видеосвязи, и вот он с ней поговорил, объяснил, это нельзя, то нельзя, и вообще, Ксюша, ты себе слишком много позволяешь. И после этого у меня появился ряд вопросов. Ну, например, а почему у нас есть фотографии? Не скриншоты, а именно фотографии. Есть, конечно, и скриншоты, но есть фотографии. То есть взял телефон, сфотографировал планшет. Ну или взял планшет, сфотографировал другой планшет. А почему на этом телефоне нельзя было включить диктофон и записать разговор? Ну, простенький такой вопросик, но на него мы, скорее всего, не увидим ответа, потому что Ксюше тоже объяснили, и, скорее всего, она тему продолжать не будет от слова совсем. Ну, в принципе, не сильно хотелось. Тем более, что тема эта уже, в принципе, совсем и закончилась. Еще 2-3-4 дня, и в октябре, например, месяце мы про это совсем ничего не увидим и не услышим. Скорее всего. Вот сейчас надо еще одну штуку проверить и вернусь к следующему вопросу. Ну, в принципе, да. Во ВКонтакте тоже не работает. Я все проверяю. Должны всякие лайки появляться, комментарии, донаты и все остальное прочее, но не появляются. Ну, в плане лайки, донаты. Вернее, донатов тут пока не было, а вот лайки не появляются. Ну да ладно. Следующий вопрос, следующая новость, которую будем обсуждать, это Binance уходит из Российской Федерации и продает свой российский бизнес компании Comex. Компания Comex создана неизвестно кем, но скорее всего это бывшие работники Binance, где-то в горячих морях зарегистрировано. И чтобы не навлечь на себя проблемы, Binance удаляется от этих самых проблем. Да, вроде как бы теряет российскую часть своего бизнеса, но с другой стороны, а теряет ли, еще посмотреть надо. По заверениям самого Binance, вкладом российских товарищей ничего не угрожает, все будет работать, как и раньше работало. То есть все будет хорошо. Ну, будет хорошо, так будет, как говорится, ладно. И в завершении новость, про которую, наверное, стоит или много поговорить, или много помолчать. Казахстан и Россия. Получилось списаться с человеком, который задал этот вопрос, и уточнить, что он имеет в виду.
данный случай персонаж имел в виду следующее. Компания. Как сказать, компания. Группа людей, названная Казахстаном, заявила по своему телевидению, что оно никогда не будет антироссией. Всегда поддерживало Россию, всегда будет поддерживать Россию и прочее, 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 прочее. В то же самое время решил это самое Казахстане отремонтировать свой нефтеперегонный завод. И поэтому запросила у нефтедобывающих компаний в России предоставить вместо 40 тысяч тонн 110 тысяч тонн бензина, керосина и прочее, что они там покупали. То есть больше, чем в 2 раза увеличить поставку. Про скидочки какие-то там переговорили, а про это уже мелочи и вроде как никто не говорил. То есть Казахстану мы нужны. Но в то же самое время ихний вождь и предводитель заявил, что полностью поддерживает санкционную политику в отношении России. То есть все санкции, которые вводит Евросоюз и цивилизованный мир против России, Казахстан поддерживает и будет к ним присоединяться. Да, вот это интересно. А если мы, например, договоримся не с Казахстанией, а с соседями Казахстании и сделаем Великий Китайский путь слева и справа от Казахстана, а не через сам Казахстан. Нет, через сам Казахстан тоже, конечно, сделаем, чтобы то там башкиры, абреки, душманы. Я просто не большой специалист в коренных народах, поэтому не знаю, кто там уже обитает в Казахстане, чтобы они могли перебираться в Россию на заработок. Как-то оно вот так. К слову сказать, где-то я уже видел схему, где часть этого Великого Китайского пути будет проходить через Каспийское море. То есть сначала там Индия, и Пакистан, а потом и рельсы, кораблики, и опять рельсы. И вроде как бы даже было какое-то экспертное заключение о том, что это будет лучше, это будет быстрее, это будет дешевле. Не знаю, как насчет лучше, быстрее и дешевле. Но почему нет? А Казахстан, да, я не знаю, каким боком он относится к цивилизованной Европе, потому что, если оттуда уйдет Россия, то что останется? Палатки, чумы, верблюды, ишаки. Из одной стороны Россию выгнали. И что с ней случилось за 30 лет, мы все видим. И то же самое нужно было сделать давным-давно. И не с кем-то конкретно, а со всеми бывшими так называемыми братскими республиками. Не давать им какие-то там свободы, порядки, волеизъявления. Они все по своей сути нет никто и звать никак. Почему, например, когда того же самого вождя и предводителя Казахстана
свои местные банды решили придушить, мы туда ввели войска и спасли его за день, за два. Почему бы не дать его было задушить, а потом вести войска, спасти зам-зама, и этот зам-зам полностью бы прыгал потом под нашу дудку, объявил бы референдумы, которые прошли бы, и после этого референдума Казахстан стал бы российской провинцией, окраиной. И по этому же сценарию со всеми остальными. Потому что посмотрите сами. Ну, ткните пальцем в любую бывшую Советскую Республику. Ну, Белоруссия. Единственное, наверное, исключение, которое не так громко обсирается. Все остальные с большой трибуны мир, дружба, жвачка, а на уровне поребриков и асфальта кто такой, говори по-русски, у себя дома, а здесь мы по-вашему не понимаем. Как-то оно вот так. Ну, в принципе, по большому счету наплевать. Потихоньку-полегоньку переходим к киносериальной части. В киносериальной части будет совсем немножко. Всего лишь один коротенький сериал на, не помню, то ли 3, то ли 4 серии. Называется «Тайм». Ну, по-русски я перевел бы это время, но российский перевод «Срок». Коротко по сюжету. В первой серии главного героя сажают в тюрьму за убийство. По пьяной лавочке задавил велосипедиста. Дают 4 года. И все серии данный персонаж пытается показать, что да, он учитель, он не алкаш, он хороший. И все это идет параллельной истории, где бандосы, вернее, один главный бандит, пытается заполучить свои мохнатые лапы принципиального охранника тюрьмы, чтобы тот проносил ему всякое разное. И обе истории заканчиваются в один день. Главного героя отпускают, а главного вахтера-охранника сажают. Шон Бин, актер. Не помню, как его зовут. Если смотрели фильм «Спиздили», он там тот самый, который пистолет в штанах носил. И все хотел к Борису Бритве зайти и там что-то поговорить. Не Стэтхэм, а который вместе со Стэтхэмом ходил. В общем и целом, ну, как такового экшена нет. Да, в первой серии одного кипятком с сахаром из чайника облили. Где-то кого-то там побили, где-то кого-то порезали. Но все как-то оно не очень ярко, не очень. А так, да, вот человек сидит, пытается что-то там понять.
Где-то у него получается, где-то не очень. Но в целом кино интересно, сериальчик. Поэтому смотреть, не смотреть решайте вам, а лично мне понравилось. Посмотрел еще параллельно два сезона загрузки. Ну, думаю, поговорим про загрузку немножко попозже, когда посмотрю третий сезон. Вроде как бы должен уже скоро появиться. Ну а тем временем почти 40 минут прошло. Всем пока. Мне вот интересно. Вот тут у меня часики показывают, сколько идет стрим. 36:01. Вот тут часики тоже показывают, сколько идет стрим. 30, ну почти 38. Кто-то из них врет. Ну да ладно. Всем пока. Пишем вопросы, комментарии. И в следующем видео, уже в октябре месяце, все это обязательно посмотрим, обсудим. Ну и всякое такое и тому подобное. Ну а пока всем пока.